Найдовше місто Європи – один з найбільших металургійних центрів України, місто з багатою культурною та історичною спадщиною. Усе це про Кривий Ріг. Ті, хто хочуть побувати на іншій планеті, побачити масштаби людського втручання у природу, відчути себе комашкою на тлі велетенських машин, однозначно тут втілять у життя свої бажання. Для багатьох сьогодні індустріальний туризм це й благочинність. Як у Кривому розі поєднують туристичну справу з допомогою для Збройних сил України, ми поговоримо з волонтером, засновником клубу подорожі, командор Григорієм Курочкіним. Вітаю вас у студії. Виталий, тоже. Чем сегодня живет ваш клуб? Наш клуб сегодня э, живет в принципе тем, чем и жил вот все это время до войны. Клуба уже 6 лет, и всю деятельность клуба можно разделить на три части. Это, собственно, клуб подорожей Командор, клуб путешествий Командор, э, в рамках которого проходят экскурсии, путешествия по Украине и за рубежом. Это второе направление нашей деятельности, это школа творчества, которую ведет Юрченко Александр Сергеевич, наш криворожский художник. В этой школе творчества проходят все мастер-классы, вся творческая, все творческое движение. Там очень много проходит мастер-классов. Потом можно подробно будет это осветить. Вот. И третье направление ⁇ это волонтерское движение нашего клуба. Члени нашого клубу займаються з дітей переселенцями. Це дуже волонтерської діяльності. І ми, звісно, допомагаємо нашим воїнам зсун щодо туризму, які екскурсії пропонуєте Криворіжцям та гостям нашого міста зараз основне направлення діяльності. именно экскурсионная деятельность нашего клуба – это научный туризм. Наши инструктора – это ученые, художники, фотографы. И э, у нас есть несколько уже разработанных маршрутов по этому виду туризма, научного туризма. Это и ботаника, и орнитология, минералогия, палеонтология, энтомология, изучение жуков, например. Э, все это можно проводить в рамках нашего города. Знаємо, що ви співпрацюєте з Інститутом розвитку міста. Розкажіть, будь ласка, про це. Так, Інститут розвитку міста співпрацює з всіми нашими гідами, в тому числі і з нашим клубом, він допомагає нам інформаційно, це дійсно так. Ви поєднуєте туристичну справу з волонтерською казали про це, допомагаєте Збройним силам України. Детальніше про це бачу ви сьогодні з прапором. Так, это наш э, флаг нашего клуба Командор. Я подниму, чтобы его было mm -hmm. видно. Да. Э, на этом флаге наши друзья, которые служат в ВСУ и да, расписались. Э, этот флаг, можно сказать, боевой флаг, он участвовал в освобождении Херсонщины. И мы помогаем нашим ребятам, то, что я называю адресно от разных мелочей, буквально от одноразовой посуды, там салфеток, медицина, вот до техники э, защищенные планшеты и последняя помощь была даже как бы очень серьезная техника, вот это рэбы и так далее. И это в течение вот ну двух с половиной лет это точно двух да двух с половиной лет э -э -э мы сотрудничаем с нашими польскими друзьями. Они очень здорово нам помогают. Наши волонтеры помогают и финансами. Я имею в виду волонтеры, члены клуба Командор и финансами. И помогают и так, если это нужно. Вот. Довольно много мы всего поставили. И снаряжение, и одежда. Ну, и слава Богу, если это получается ею из родственников каждой экскурсии по городу – это Криворожские горы. Что это такое? Расскажите, пожалуйста. Криворожские горы – это Криворожские отвалы. Это отвалы, которых здесь довольно много. И, безусловно, их можно назвать рукотворными горами, потому что имеют свою, свой ландшафт, интереснейший ландшафт. Они разные совершенно. Мы организовываем минералогические экскурсии на вот наших Криворожских горах и нашли там довольно много всего интересного. Полудрагоценные минералы, например, аметист в районе Севгока. Вот. На Петровском отвале перит, золото дураков. Там, и очень, очень много минералов. Горы интересные, безусловно. Интересные в плане и активности, можно походить, и в плане познавательной, научной. Вод наші не научні геологічні екскурсії від Березовський Бізовська Антонтоліч це доктор геологічних наук, професор екскурсії невероятно інтересне. Я приглашаю всіх жителів нашого міста на наші научні екскурсії. Для багатьох криворіжців особливим місцем сили став гранітний кар'єр на зарічному. Його ще вважають особливим місцем для екстремального відпочинку. Чому? Наверное, потому что, как и любой карьер, который есть в нашем городе, у нас три э, таких вот локации с карьерами. Это Визирка, там три карьера. Это Корочиновский карьер и вот карьер на Заречном, Кресовский карьер так называемый. Э, места интересные, вода чистейшая, купаться хочется, но там не, это место не предназначено для купания, потому что, во-первых, это очень глубокие карьеры, этим они опасны. Э, там не, не, не подготовленные заходы в воду, в общем-то, поэтому можно сказать, что это экстремальный э, вид отдыха. Вот наиболее приспособленный это карьер э, Визирка. Вот там лучшее место для отдыха в этом плане. Еще одно интересное место в районе нашего города – это Балка Червоная Пивничная. Чем интересно это место? Ну, да, по-разному, вы знаете, там э, мы организовываем ботанические экскурсии в эту балку весной, мы наблюдаем первоцветы, там колоссально интересная растительность в этой балке. Сама балка собой является разлом тектонических плит. Вот. Э, историческая составляющая этой балки интересная в том, что там проходила Екатерининская дорога к руднику Калачевского, опоры моста этой дороги до сих пор там стоят, на которых скалолазы нашего города проводят свои тренировки. Вот. Интересно еще тем, что в конце этой балки находится Первомайский рудник, и в районе этого рудника порядка 300-350 миллионов лет упал метеорит. Вот. Мы проводили несколько экспедиций, несколько научных экскурсий, поиски Криворожского метеорита. Э -э нашли очень много свидетельств того, что метеорит упал действительно там. Э -э есть целая коллекция брекчев. Брекчи — это искусственный минерал, который образовался в результате падения метеорита. Ну, в общем-то, это действительно место силы. Оно э -э колоссально интересное для всех. Один із гідів якось сказав: якщо ви не можете побувати на Марсі, приїжджайте до Кривого Рогу. Про що мова? Розговор іде про одну із частин промисловості Кривого Рога от ту часть, де дійсно. Красная руда, гематитовая руда, происходит добыча этой гематитовой руды, обогащение гематитовых руд на Цигоке. И та местность э, в какой-то степени похожа на Марс. Вот там вот действительно можно увидеть и красных э, воробьев, и красных собак. Вот. Там есть шламохранилища, отстойники, которые высыхая образуют очень-очень похожую на поверхность Марса э, локацию. Очень необычное. Нигде, пожалуй, в нашей стране больше не увидишь ничего подобного, поэтому действительно это кусочек Марса в Кривом Роге. Дякую вам, що завітали до нас. Це важко описати словами, варто поїхати і побачити все на власні очі. Це була програма «10 хвилин у студії. Працювала Юлія Вітряк. До зустрічі.